Добрый день, меня зовут Виктор Стручков, и мне на сегодняшний день 60 лет. Хочу поделиться своими результатами. Я принял казахстанские нанобальзамы Perfecta Lux, вот он, и Vitalica Lux. В результате применения 8 месяцев у меня прошли такие заболевания, как гипертония, давление нормализовалось, бывало доходило до 200. Желудок у меня с язвами был, кислотность повышенная. Это все нормализовалось. Были простудные заболевания, аллергия все время на холоде, чихал, выделение из носа постоянно шло. Сейчас этого нету. И много всяких болезней, наверное, прошло, которые я уже сейчас даже не помню. Это основные, я сказал. Кстати, у меня еще же варикоз был рук-ног. Сейчас они перестали болеть у меня. Поэтому принимайте нанобальзамы казахстанские и будьте здоровы.